Привет всем, бандиты, с вами Форза. Это мое первое видео. Я вот только создал канал и решил снять видосик. Буду снимать там всякие опенкейсы, там все дела. Ну там еще порешаем, короче, еще будем открывать. А сегодня я пришел на изидропчик с 661 рублем открывать кейсики. Так, вот что у нас тут может выпасть. Так, ну мне хотя бы Драгонлор там и Вой, и в принципе вот этот нож, и мне бы хватило. Но сегодня ничего такого толкового не выпадет по-любому, я это знаю. Это уж всем понятно. Ну, короче, начинаем. Из чего же мы начинаем? А начнем... Ну-ка, что это такое? Все или ничего? Ха-ха. Лол. Да, конечно, в эту хрень я мало верю. Но начнем с армейского. Да, с говнеца начнем. Так, что тут может? Не, ну тут что-нибудь может выпасть, в принципе, хорошее. Везде надо поставить. Ок. Так, ну и все. Бам. Открывается. И выпадает мне... говнище. Получил за 7. Да. Да, дела. Ладно. Выходим на главный экранчик. Что бы еще открыть? 322, Сэндж. Погнали. Револьвер кейс откроем. Ну хотя бы нож вот этот. А то что, как же моты-то? Да, но это почти нож. В принципе, похоже немножко. Тоже убить им можно. Понятно, жмоты, блин. Собаки. Так. Чё бы еще? Открою-ка я Хрома 2. Маг 10. Сколько розового пролетает, все пролетают, и ё-моё, ну чё не скоростной зверь? Какая фигня-то. Ну, эко, в принципе, хоть что-то мне выпало такое. Сейчас еще что-нибудь и в конце открою засекреченное. Что бы тут открыть? Так. Решаю. Что между этими двумя? Летний и зимний. Летний. Так. Ну, погнали, откроем. Хотя посмотрю по дропчику. Так, что отсюда падает? Угу. Отсюда что падает? Угу. Я думаю, лучше это открыть. Погнали. Погнали. И, в принципе, опять мне какая-нибудь синева падает. Конечно, нож пролетел. Подразнил так. 96. Ну, неплохо. Так, погнали, засекреченным. Последний кейс. Я, в принципе, надеюсь на что-нибудь хорошенькое. Хотя, не надеюсь. Ну ладно, так, 3, 2, 1. Поехали. И у нас мчится. Что же выпадает? Скоростной связь. 223 рубля. Ну-ка. А сколько там? 299. Я, в принципе, могу продать и еще одну открыть. Но я так и сделаю. Окей. И что бы еще продать? Так, петух продам все равно. Не играю. Конечно, профессионал. Что там? Что с петухом-то играть? Только нубы играть. А что, еще можно за 223 продать, да? Блин. Нельзя. Жалко.
О, что-то залага. А, вот, все. Погнали. 3, 2, калаш. Вот это. Вот это. Ну, конечно же. Франклин за 60 рублей. Собака. Так, 45. Что я еще могу открыть? Я могу и открыть армейское, но могу открыть и коллекции. Даже коллекцию не могу открыть. Капец. Ладно, погнали. Последний раз Вон, рентген. Ну-ка, что ему выпал? Рентген 416 рублей. Это откуда? Случайная ямка. Нормально, так он нормально. Я купил. И погнали. 6,5 рублей у меня осталось. Да, конечно. Спасибо за зеленого морпеха за 7 рублей. Всегда такой хотел. Короче, ничего нам сегодня с вами не выпало, ребята. Это плохо, конечно. Но ничего, еще я сюда приду что-нибудь. Заберу с этого сайта. А с вами был Форза. Всем, короче, бай. Пока, ребят.